субботу. Они радость, которая наполняет жизнь взрослых яркими красками. Сынок, мы вас очень любим. Обожаем. С 4 часов занимаюсь этими спиногрызами, пока ты прохлаждаешься в офисе. Прохлаждаюсь в офисе. Я готова выбросить их в окно. Иногда кажется, что жизнь рядом с ними просто невозможна. До свидания, дети. Как хорошо побыть одному. Знаешь, смотреть телевизор без детей для меня это просто мечта. Ты снял номер и спал один? Впервые за 10 лет я выспался. Но минутная слабость может вылиться во что-то посерьезнее. Вы с мужем не ладите? Я вижу, что тебе не хватает любви. Там дядя был совсем голый. Он показывал свою палочку голым тетям, и тети с ней играли. У тебя другой мужчина? Нам лучше расстаться. Как ни крути, а расхлебывать кашу все равно придется вместе. Ох уж эти дети. В субботу на ТВ Рус.